Вы на канале Четкий выстрел. Добрый день, друзья! Мы снова на охоте, на пристреленных местах, в надежде снова удачно поохотиться на вяхере. Приятного просмотра! Ну что? Попробуем постоять. Сюда иди, сюда, ко мне. Подай, поищи. По первому вяхерю стрелял далековато, но я все-таки рискнул. Оказалось, что зря. А второй так налетел, что на секунду я был ослеплен солнцем. Первое попадание было, вторым, скорее всего, смазал. Но в итоге мы с трофеем. Молодец, дай сюда, ко мне. Все, взял. Все, взял, Зара. Ну что, друзья, первый вихерек готов. Все, на место, на место. На место, Зара. В стороне был слышен лай собак, после чего возле меня неподалеку захрустел тростник. И вылез какой-то мужик. Что такое? А? Без понятия. Не знаю, как щенок какой. Иди ко мне, все, ко мне. Короче говоря, мужик имел отношение к данному пруду. И он подумал, что я каким-то боком отношусь к рыбалке. Говорил про какую-то собаку, про какую-то лодку. Один ли я? В общем, отнесся с недоверием. Да, и что хотелось бы сказать про первоначальный выстрел. Ситуация по голубу менялась в плохую сторону. Его становилось меньше, и приходилось рисковать и пробовать дистанции на грани. А иной раз и за гранью. Все. Ложись. Все, ложись в место. В общем, мужик ушел той же дорогой, которой и пришел. И мы продолжили нашу охоту. Как вы можете видеть, дерево посередине экрана. Именно туда и залетел подранок. Нам повезло, что он не упал в тростник, а сделал небольшой круг и вернулся в посадку. Должен быть готовый, Зарух. Это место мы заметили. И позже доберем вяхеря. Иди место, Зара, место. Подай. Ко мне, Зара, ко мне. Подай. Моя умничка, неси ко мне. Дай. Взял. Все, молодец, все. Зара. Все, говорю. Место. На место.
Красиво, красиво. Царуха, место. Молодец. Моя умница, неси ко мне, давай. Дай ко мне, дай. Молодец, все взял. Молодец, умница, все взял. Пойдем, все, молодец. Вот, друзья, тот, который перелетел, и видно было, что он далеко не улетит. И нам повезло, что он на посадку завернул. И все, и готов, красавец. Ну и вот спустя какое-то время мы добрали того вяхеря, который спланировал в посадку. Собачка помогла, дебри непролазные. Молодец, добрали третьего. Все идеально шел, да? Все, на место, Зара. Блин, а ну что такое? Вообще идеально был. Че его куда-то искал с другой стороны? Там было тут мочить. Фу. Ну и куда ты? Куда ты, куда? Подай, поищи, подай. Молодец, дай сюда, дай. Взял, дай. Молодец, все. Все взял, молодец, все взял. Зара, все, место. Был даже и такой случай. Ветер, блин. Что такое? Сегодня прям какой-то Алис не будет. Отлично. Подай, Зара, подай. Подай, Зара, ко мне. Подай ко мне, Подай, Зара. Ко мне, Зара, ко мне. Неси. Неси ко мне, неси, моя умничка, неси. Давай. Давай. Все, взял, дай сюда, Зара. Ну, что такое, а? Молодец, все, взял, Зара. Тю-тю. Тихо, молодец. Молодец. Вот, друзья, вихерек красиво в лобешник пришел. На место, все. Молодец.
Ну все, ты тихо. Здорово. Как дела? А вы только или уже давно? Поехали, там полазили, походили. Постоянно. Спустя какое-то время подошли охотники, рассказали, что в принципе дичи тоже мало. Пообщавшись и немного постояв, было ясно, что на сегодня охота закончилась. Голубь совсем перестал летать, и мы засобирались домой. Поэтому всем удачи и пока, и ни пуха, ни пера. До новых встреч, друзья. Пока-пока.